Что-то все же щемило его сердце. Выпив прекрасного игристого вина с нежнейшими фруктами, сырами и прочими яствами, он удобно устроился у камина. Теплый треск оранжево-краснеющих травинок все еще мог тронуть его душу, давно уставшую, но горящую диким первобытным пламенем в самой ее глубине. Этот человек знал многое и в то же время не знал ничего, ведь он не знал главного. Кто он? Откуда? Иногда его жизнь казалась сном, порою он даже забывал свое имя, но точно знал, что его сердце — сердце дикого хищника, смелого, самоотверженного и преданного. Жаркий огонь камина не мог согреть его покрывающуюся холодом душу от дико отвратительного чувства, будто надвигалась неизбежность, неизвестная ему до нынешнего дня. Он уснул только к рассвету. Внутренний дикий зверь долго блуждал в смятении по закоулкам его души.